Представители знака зодиака Весы. Весы, мои дорогие, здравствуйте. Второй прогноз, гороскоп, неделя с 25 сентября по 1 октября. Вот на этой неделе у нас 2 месяца осени встречаются. Время просто летит. Ну, давайте мы с вами узнаем, каковы подсказки карт. Хотя, конечно, будем реалистами. Любой прогноз не расскажет о личной истории каждого из нас или о каких-то деталях. Но я надеюсь, все равно, если подключить интуицию, определенный инсайт вы получите или какой-то пазл для себя сложите, или мы проведем с вами приятное время. Я, по крайней мере, искренне на это надеюсь. И у меня уже приготовлена колода карт. Давайте мы с вами зададим самый главный вопрос, традиционный, что важно знать, или что для вас, мои дорогие весы, будет наиболее актуально на этой неделе, по мнению карт. Чего не избежать или неожиданности? Чему сейчас не время? Что нам может помешать? Что нам будет помогать? Что будет радовать? Давайте узнаем. Достанем карту «Что скрыто?» Может быть, это мы чего-то не замечаем или не придаем внимания чему-то. И по основным сферам жизни, дела, работы, бизнес. Давайте узнаем финансовую энергию, деньги. Что в личной жизни. И все подытожим, достанем карту совет. Суммируем все то, что нам скажут карты. Что важно знать? Туз пентаклей. Зарабатывание денег, может быть. Или какая-то центральная тема – это финансы. Может быть, заключение договоров каких-то, соглашений, дальнейшие планы, получение денег само по себе как бы тоже проходит, но по этой карте еще новости проходят. Иногда проигрывается, пусть не в этой колоде, но я скажу, может быть, для кого-то это будет актуально. Приходит какая-то неожиданная новость, и она нас словно может перепланировать в другом направлении. Не всегда это именно с денежным каким-то эквивалентом связано. Это может быть и личная жизнь, это может быть просто какое-то сообщение, которое словно нам нужно учесть в нашей жизни, оно для чего-то имеет значение. Но вот такой момент, как бы новостной, информационный, для кого-то тоже из вас проиграется. Кстати, иногда проигрывается, что это та новость, которая так на первый момент нас может словно немножко выбить из колеи. Но проходит период какой-то времени, и мы понимаем, что да, это было для нас совершенно необходимо. Может быть, с чем-то определиться. Может быть, вы получите долгожданный документ, который вы уже ожидали. Вообще, по этой карте это уверенность. И все же у нас чаще всего это карта шанса. Шанса больше по финансам для себя, что-то на будущее, может быть, как качественно новое или улучшенное сделать. Или, может быть, дела наши пошли в гору, мои дорогие весы. Но есть определенно какой-то оптимизм по этой карте. Чего не избежать, да точно, тут как будто нам сама Вселенная, ангелы помогают. Не оглядывайся назад, чего не избежать. Мы подводим итог. Значит, словно не просто у нас сентябрь с октябрем на этой неделе встречаются. Для вас может быть, знаете, как момент перехода или пороговое какое-то значение этой недели, когда я вижу, к примеру, плоды труда своего. Или я изучал что-то, чем-то занимался, и я вижу, что это было правильное направление. Или, опять же, документы какие-то мы, может быть, получаем и видим, что вовремя предприняли какие-то действия, куда-то обратились, что-то согласовали. По этой карте прошлое уже не имеет значения. Это карта возрождения и перехода на качественно иной уровень. И по этой карте нам действительно как будто сама Вселенная может помогать решить тот или иной вопрос, для того, чтобы мы быстрее освободились от какого-то груза прошлых забот, может быть, ненужных отношений или каких-то переживаний по отношениям. Как будто вот, знаете, у вас что-то происходит со знаком плюс, придает это определенный оптимизм, точно. И мы более уверенно смотрим в завтрашний день. Какую-то ситуацию вы точно оставите. Может быть, она связана с кем-то или с чем-то. Может быть, это финансов касается. Может быть, как-то через документы
Может быть, это новости, которые будут в вашей личной жизни. Так вот и не скажешь, все-таки старший аркан. Но мы говорим, чего не избежать, неожиданности. Поэтому это те неожиданности, которые работают в пользу нас, когда нам легче как будто становится, что какая-то история уже заканчивается. Чему сейчас не время? Шестерка пентаклей. Одолжать деньги, мои дорогие. Деньги будут, правда. Для большинства проиграется вот этот туз пентаклей как какие-то новые возможности. Но это одна из лучших карт в колоде на деньги, на работу. И нам говорит она, это ведь карта еще и меценатства. Поэтому, с одной стороны, можно рассудить так, что надеемся мы сами на себя. Может быть, деньги будут и будет желание потратить. Карта подразумевает, что деньги, к примеру, мы не только не даем взаймы, а нам нужно как будто продумать какую-то, может быть, нашу стратегию на последующий период или рассчитать эти деньги на последующий период. И карта говорит, помни, рука дающего сегодня, да, завтра может превратиться в руку просящего. Теперь надеяться на собственные силы, но у вас и без этого сильная позиция. Самое время, прямо скажем, становиться на ноги, как будто вот так, и брать ответственность на самого себя. Ну, как-то так проигрывается, что будет помогать. Приятные эмоции, какое-то радостное событие, признание в любви у кого-то все-таки рыцарь кубков, или планирование вашей поездки, переезда, или к вам приезжает человек, какое-то предложение или приглашение приносит, или какая-то новость сама по себе приходит, либо с человеком, либо это будет означать какой-то качественно эмоциональный жизненный этап. Правда, эта неделя, наверное, не просто, опять же, через материальную какую-то составляющую приходят к нам положительные эмоции, а есть и то, когда мы довольны собой. Как будто у вас могут быть приятные новости, я бы сказала так, мои дорогие весы, на оси финансы, отношения, вот как-то так будет радовать. И самое время упрочить свою позицию. Вот это будет важно. Что скрыто? Карта Солнца. Не сомневайтесь в себе. Солнце ведь это карта нашего эго. Это в хорошем смысле. Это то, что мы хотим осуществить. Но у вас идет в позиции скрыто. И поэтому вот с учетом всех карт, может быть, предыдущий период какой-то был сложный, или какие-то вопросы не получалось как раз согласовать, или вы не видели в чем-то выхода, или была еще какая-то ситуация, которая, ну, какая-то деструктивная, и она наложила на вас таким или иным образом, вот знаете, как сомнение, зерно сомнения, мы говорим, да, посеяло в душу. Поэтому нам карта говорит, ты в себе не сомневайся. Вот то, чем вы занимаетесь, здесь уже все карты говорят о натурах деятельных, не о том, что мы просто сидим, чего-то ждем. Либо какая-то сфера деятельности, либо ремесло, либо пусть даже вы на пенсии, допустим, но есть какой-то в вашей жизни интерес, к чему-то вы прилагаете усилия, что-то пытаетесь решить, улучшить. И вот как раз для тех, кто, ну, не просто в ожидании находится, нам карта и говорит про собственное эго. Теперь как будто пришло время выйти на авансцену, вот так вот в целом. И не подвергать, наверное, сомнению себя самого или какой-то свой дальнейший план, или то, что вы собирались осуществить. И тут может быть, знаете, что-то грандиозное даже. Может быть, это касается вообще как жизненный переворот на 180 градусов для вас, правда, проигрывается тут и планетарно, ведь мы подходим к той дате, мои дорогие, когда Марс 4 октября, пусть эта неделя, ну, как бы первая у нас на воскресенье выпадает, но эта дата 4 октября, она может проигрываться где-то в конце сентября уже. У вас сильная позиция. И договориться, кстати, или решить какие-то финансовые вопросы, или какие-то вопросы, которые касаются вашей личной жизни, вопросы любви, может быть, или дальнейших ваших планов, вашего развития. И поэтому вот не сомневайтесь. Дела, работа, бизнес, но надеемся сами на себя. Посмотрите, старший аркан. По аркану отшельник к нам могут обращаться за каким-то советом, потому что отшельник – это сам по себе мудрец, который распутывает какие-то сложные
случае. Или знает, как поступить в какой-то сложной ситуации. По этой карте также мы должны что-то просчитать. Не случайно нам говорит карта шестерка пентаклей. Все же мы сказали, что финансы для вас в центре внимания. И вполне вероятно, деньги мы не тратим просто-напросто, нам говорят. Не заключаем, может быть, каких-то сделок, несмотря на то, что финансовые как бы возможности у нас есть. Может быть, мы можем договариваться, прицеливаться, словно прицениваться, да, обсуждать, какие-то варианты рассматривать. Но отшельник это у нас дервиш. Это тот, которому деньги в принципе не нужны. Поэтому больше тут какая-то идея, духовность или тот жизненный путь, который, или вот то, что вы себе словно поставили на длительный период времени. То, что вы хотите, как знаете, может быть и пафосно звучит, но цель моей жизни или моя какая-то миссия, как может открыть новые перспективы и даст возможность увидеть что-то с другого ракурса, с другой стороны. Но и исключить любую возможность риска все же, поскольку рассчитываем мы сами на себя. Мои дорогие весы, для вас будет важно. Почему? Потому что отшельник наш как будто идет, и вот тот фонарь, который в руке у него прорисован, это не что иное, как наша интуиция. Слушайте свою интуицию. Фонарь включился вдруг и подсвечивает отшельника, видит на дороге свернулась змея. Так вот, мы должны, может быть, предусмотреть какие-то варианты, когда, к примеру, нам могут позавидовать. Может быть, мы свои какие-то доходы не афишируем. Может быть, будем более скромны, кстати, отшельник более скромный. И рассмотреть, наверное, вот такую змею или какие-то преграды, поскольку мы идем одни и рассчитываем, как мы уже сказали, сами на себя. Поэтому и все возможные трудности или какие-то неожиданности нам приходится предусматривать тоже самим. Давайте мы посмотрим, что финансы, хотя нам уже сказали, мы от чего-то не должны отказаться. Знаете, хотя по четверке кубков, может быть, из-за усталости, словно, ну, какая-то апатия, не хочу ничего на данный момент времени. Может быть, и будут какие-то предложения, которые мы должны, скорее всего, рассмотреть, а мы можем от чего-то отказаться. С другой стороны, из-за усталости не увидеть каких-то новых вариантов. Для кого-то из вас проиграется, что приходит известие, то, что я говорила по тузу Пентаклей, и нас так немножко выбивает из колеи. Мы могли распланировать эту неделю в одном каком-то ключе, а здесь нам придется быстро перестроиться и использовать то, что у нас есть как будто. Мы не должны растеряться, мои дорогие, по финансам. Вот это точно. Будь то вы уставшие очень сильно, или, может быть, предложение где-то неожиданное. Мы чего-то не должны оставить на потом, провзаимодействовать именно вот с чем-то разобраться на этой неделе. И это будет касаться финансов. Ну и эмоциями себе замылить глаза не как со знаком плюс, так и со знаком минус. Мы как будто тоже не должны держать финансы под контролем. Это точно. Может быть, поэтому нам карта и говорит, что помни, рука дающего, завтра рука просящего. Или рука тратящего сегодня, завтра может начать считать и где-то себе не сказать спасибо. Личная жизнь, давайте узнаем. Ну, увы, у кого-то проигрывается ситуация, правда, по деньгам, когда был какой-то минус, а теперь есть поворот как бы вот со знаком плюс. Или есть возможности решить какую-то финансовую проблему. Но мы смотрим на личную жизнь, и, увы, по пятерке пентаклей холод в отношениях часто проигрывается или отсутствие взаимопонимания. И при вашей сильной позиции, мои дорогие, нам как раз и говорят о том, и с учетом планетарных событий, и вот того самого Марса, в конце сентября для кого-то из вас может проигрываться через отношения. Когда, знаете, есть у меня видео, кстати, события до конца сентября, я об этом более подробно говорю. Но по Марсу, который приближается, он проходит по вашему знаку. Есть такое, как железный кулак в бархатной перчатке, я так это и называю.
Мы должны использовать вот такое ценное ваше качество, как дипломатия, для того, чтобы какую-то словно свою позицию продавить. Мы не должны наступить на горло собственной песни, своим каким-то принципам, но сделать это очень элегантно, красиво, вот как вы умеете. Да, это через какую-то дипломатию должно подаваться, где-то через молчание и не обострение какого-то конфликта, но сказать, что мы меняем свои принципиальные какие-то позиции, точно нет. Видимо, вот такое испытание для вас, мои дорогие весы. И совет, вот эта самая двойственность, двойка жезлов. Может быть, на этой неделе где-то нам придется вашим и нашим. Может быть, нам придется сыграть где-то такую игру, чтобы никто не понял. Вот как по отшельнику. По нему никто не поймет. Это мудрец. Он всегда уйдет от прямого ответа, если это для него, ну, вот так необходимо. Или если ему он не собирается афишировать свои какие-то намерения, он об этом ведь тоже не расскажет. Поэтому, наверное, использовать в первую очередь вашу дипломатию. Мы себе не должны навредить. Может быть, с одной стороны, не разжечь какую-то зависть, с другой стороны, не проболтаться о своих планах, чтобы не украли идею. Почему нет? Такое тоже может быть. У кого-то это может просто означать, еще пока я работаю на двух работах, и я вот-вот уже собираюсь какое-то одно направление выбрать, и вы будете с чем-то определяться. Но определенно, словно вы на выборе стоите. И выбор этот нужно делать в свою сторону. У вас солнце, именно как будто вы его не видите, мои дорогие весы. Здесь настолько красноречиво. И какую-то ситуацию вы не должны повторить, какую-то ошибку прошлого. Несмотря на то, что у вас на неделе очень сильная позиция, самое время выруливать где-то на обгон. Видимо, будут развиваться дальше в вашей жизни таким образом события, когда еще больше уверенности придет. Может быть, обстоятельства дополнятся какими-то новыми фактами, и вы себе скажете спасибо, что я принял когда-то или приняла вот это важное решение. Не прогнулась под какую-то ситуацию или не согласился с тем, с чем душа противилась. Вот такое может проигрываться. Но словно вот этот вот урок какой-то завершающий жизни или вот этот переходовый момент какой-то, он может состояться на этой неделе. Перекладывайте на себя, мои дорогие весы. Помните про ваше солнце, которое вы почему-то не видите. И будьте счастливы и любимы всегда.